Всем привет! Друзья, вы на канале Семья на хуторе. Придумали мы с Крестюшей одну штуку. Ну не знаю, как получится у нас, это не получится. Как вы поняли, вот эти вот бревна мы нарезали неспроста. Как эти, это то же самое, да, палки. Тоже не просто так. Не просто так мы прореживали наш лес, наши заросли, которые за нашим участком, за пределами нашего участка. Поэтому будем, не знаю, сколько займет это времени. Но я надеюсь, что у нас все получится, поэтому начинаем мы. Но в любом случае мы конечный результат вам покажем. Итак, друзья, как многие уже поняли, делать мы будем забор-плетень. С Кристи мы определились, где он будет проходить. Натянули такую вот веревочку. Ну как натянули? Просто положили, да. Вот границу его. Поэтому все, сейчас начинаем бурить. Сейчас начинаем бурить. Вот она идет. В общем, какая задумка, товарищи? Забор у нас будет от этих пор, вот где веревочка у нас, да, заканчивается. Здесь будет первый колышек. И до самого сарая, ну как бы не впритык, понятное дело, а немного там, ну короче, до площадки возле сарая, которая. Вот до этих пор я сейчас покажу сразу, чтобы было понятно. Вот до этих пор, вот где начинается площадочка, вот здесь будет у нас заканчиваться забор. Вход в огород будет, ну вот здесь мы оставим, да, расстояние между сараем. Потом, где у нас дорожка идет, здесь будет вход в огород. Ну, естественно, с той стороны тоже. Луночки у нас готовы под шнурку. Все на одном уровне. Вот так это теперь все выглядит у нас. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 столбиков получилось. Все, расстояние ориентировочно приблизительно около метра. Я делал чуть меньше, сантиметра 80, наверное. Да. Все, теперь втыкаем наши столбы, так сказать. Столбы. Вот они у нас. Так, 7, а у нас их раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Есть. Все, вперед из песни. Не знаю, делаем первый раз, как бы, дебютируем, да? Дебютируем. Да. Мы хотим просто продолжать, нам очень понравилось вот это. Стиль, как называется, Кристина? Не знаю. Деревня стайл? Деревня стайл. Деревня стайл.
Вот мы будем гнуть свою линию. Всех свой вкус, свои взгляды. Такое далеко не всем нравится. Далеко не всем. И это нормально. Кристин, ну я считаю, главное, что нам нравится. Ну, конечно. Если бы было иначе, Да. мы бы разве делали. Главное, что нам нравится, мы этого хотим. В самом начале еще, когда мы думали, в каком формате нам делать блог, я Никите предлагала делать что-то типа мастер-классов, да? Ну да. Снимать, когда мы ремонтировали дом. А он так сразу сказал: ой, Кристина, я не хочу никого учить, никого лечить. Я хочу просто показывать, как я делаю, и все. Потому что я тоже не 7 пядей во лбу, правильно? Ты же тогда так сказал? Да. Я хочу просто показывать, как делаю я. Может быть, кому-то пригодится, может быть, кому-то просто интересно будет. Да, может кому-то просто интересно смотреть. А тех, кто учит, в принципе, довольно на ютубе. Те, кто делает идеально, по Мастер-классы, правилам, да. все знают. Это не про нас точно. Ну что, друзья, на сегодня будем заканчивать. Занятие это такое, я вам честно скажу, немного нудное и долгое. Ну так, конечно, смотрится обалденненько. В принципе, понятно, да, что мы хотели. Ну вот, задумка у нас идет до конца, до сарая, сделать вот такой вот заборчик. Завтра будем продолжать. Надо будет с утра первым делом нарублю я столбов. У нас сколько их? Раз, два, три, четыре, пять осталось. Ну еще как минимум столько же надо. Палки у меня закончились, остались торкалы, но торкалы у нас они высохли все. И поэтому, ну, ломаются. Неудобно ими работать.
Убрали мы этот, если вы заметили, да, стол огородный. Сюда мы его перенесли. В общем, все у нас, весь бардак, кавардак, все у нас в одной куче, чтобы глаза не мозолило. Потихоньку наводим красоту. Всем доброго дня, друзья. Как вы поняли, уже наступил у нас следующий день. И у нас очень сильно похолодало. Температура упала до 0 градусов. Днем 4, ночью даже там -1, -2. Так, мы продолжаем пилить лес, рубить, пилить. Так как пила наша вышла из строя. Хорошо, хоть успел столбы напилить такие толстые. Ну а вот эти вот уже ветки будем рубить топором. Топор наточил. Так, вон у нас еще тоже наши бревнышки лежат. Кристя там что-то... А, Кристя морковку рвала. Ты морковку рвала, Кристя? Ну да. Мало ее нашла, так нормально. Кстати, слыхали? Петухи у нас уже начали кукарекать. И еще, друзья, вы не представляете. Наши куры нам несут в день. Вчера они снесли 9 яиц. Позавчера они снесли 8. Ну, так вот, каждый день 8-9. А все почему? Потому что мы начали добавлять больше корма, начали кормить. А почему мы начали добавлять? Потому что мы купили электронные весы кухонные. И начали все взвешивать, сколько положено. И получается, когда начали с весами кормить, то оказалось, что мы кормили их в 2 раза меньше, чем положено. Короче, девочки начали есть нормально, питание у них такое сбалансировано, да, и девчата занеслись. Плюс ко всему Кристина варит им картошку, вот то, что мы с огорода собирали, да, резаную вся после мотоблока, вот, в общем, картофель, очистки, плюс она добавляет там какой-то мясной, ты что добавляешь, Кристина, бульон? Все, что есть, ну, обрезки. В общем, все, что есть, обрезки всякие, рыбы вчера головы давали. Ну, мы как головы сварила, кости повытаскивала, вот это все оставила. Поэтому девчонки наши начали работать. Слава богу. А, сейчас еще покажу кое-что. На усиленном питании. Что-то да, они у нас сегодня, не сегодня, а вообще на усиленном питании. Что, забыл показать, тогда сразу не показал. Вот, я сделал им кормушки. Вот так они у нас выглядят. Сделал я из обычной пластиковой трубы канализационной, там, да, диаметр 100, по-моему. Вот, я их пополам ее разрезал. Все. Девчата довольны, все хорошо. А нестись у нас начали наши легорки. Беленькие, которые... Да, белых яиц, легорнов 6, и белых яиц вот 2 дня подряд было по 6 яиц. Да. Вот они легорки наши. И коричневые остальные. Ну, неизвестно пока. Либо... Занеслась одна Ломан Браун какая-то, это явно молотки яйца совсем маленькие. Глянь, стоит, меня клюет. Да у нас так всегда, Никит. Девчонки, Каждый раз мы думаем, что к нам вы пришла ничего не зима. перепутали? Шнурки мои, это думает червяк, что ли? Ты чё? Ну, думаю, червяк. Ну-ну-ну, папа, да? А мой. А Ань, мой? скажи привет, Аня. Привет. Ищи. А воздушный поцелуй А делала? мой, ти. Сейчас Коко покормим. Ищи. Иди с папой домой, а мама пошла Коко кормить. В общем, друзья, всем добра и до скорых встреч на канале. Пока.